Шановні друзі, з вами програма Новий день. І сьогодні Всесвітній день боротьби із онкологічними захворюваннями. Людство за свою історію пережило вже чимало страшних хвороб. І сучасна медицина, власне, успішно багато з них подолала. Але і досі є такі, існують такі захворювання, про які. Навіть говорити хочеться пошепки, наскільки вони жахають кожного із нас, і саме до таких захворювань відноситься і онкологічні. Тож ми не могли залишити без уваги цей день, який відзначається на всесвітньому рівні, і запросили до нашої студії гостя. Отже, Михайло Терзійський, обласний позаштатний онколог, головний лікар Миколаївського обласного онкологічного диспансеру. У нашій студії вітаю вас. Добрий день. Доброго вам ранку. Я щиро дякую за те, що ви в своєму насиченому робочому графіку знайшли час для того, щоб завітати до нашої студії. Я думаю, у наших глядачів також можуть виникнути запитання до вас. Шановні друзі, ви можете дзвонити до нас за телефоном 76 92 42 під час нашої бесіди і ставити нашому гостю свої запитання. А я зараз звертаюся із запитанням до вас. На вашу думку, чому в календарі? Со светнему календаре знаменных дат и памятных путей появилась ось такая дата. Ну, это было решение Всемирной организации здравоохранения 4 февраля, была подписана в Париже 2005 году, была подписана Парижская хартия, и были консолидированы все силы науки и практической медицины для того, чтобы бороться с одними из самых страшных недугов с нашего века и прошлого века, в общем-то, раковыми заболеваниями. Потому что раковые заболевания не более 100 разных видов под одной общей такой названием. И это имеет, конечно, очень большое и серьезное последствие, потому что это здоровье не только нашей нации, но и здоровье всего мира, потому что оно растет с катастрофической скоростью. От що говорить статистика про Украину загалом и про Миколаївщину, зокрема? Ну, в Украине на сегодняшний день состоит на диспансерном счете более миллиона девяносто тысяч, около 147 больных раком в различными видами онкологических заболеваний. То есть это на диспансерном счете. И ежегодно где-то около 163 тысяч выявляется новых пациентов. А в Николаеве на диспансерном учете находятся 33 тысячи, более 33 тысяч больных, которые из них более 60% живут больше 5 лет. Это один из стандартизированных показателей, условных, правда, но жизнь сразу можно изменять какими-то отрезками времени. Но для болезни, такой страшной, как рак, мы каким-то образом пытаемся продлить... і зберегти жизь больному, помочь ему в этой борьбе с этим заболеванием, потому что это не всегда зависит от докторов. Вот. И ежегодно мы выявляем около 5000 э вновь выявленных пациентов в нашей области. Для статистики це тільки цифри. Але за кожною одиницею просто людська доля. Зда, людська судьба. Доля, страждання, родина, і це страшні цифри для України, для Миколаївщини. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, на думку наукової спільноти, які чинники впливають на те, що ось такі цифри зараз? Немає? Ну, я приведу вам ну, такі, ну, звісно ж, урбанізація нашого общества. производственные мощности, которые существуют на сегодняшний день. И, конечно же, в связи с этим человек стал лениться, меньше двигаться, больше сидеть в кабинетах, за компьютером, в телевизоре. Ну и, конечно же, здоровый образ жизни включает в себя и питание его, и отношения с окружающей средой. Но если взять, например, такой пример, как курение – Вообще все курящие болеют э, ну, из всего состава, всей когорты больных, которые заболели раком, 21% составляет курящие. И 71% курящие, которые заболели раком легкого. То есть это показатель, который нельзя э, ну, будем говорить, пренебрегать им и сбрасывать его со счетов, конечно. Вот такие не буду простые чинники, но они активно влияют на то, что организм дает сбий, его программа Генетично. ДСБ такой. Ну конечно, потому что я же уже сказал, что адинамия, вот избыточный вес, это все а, те вещи, которые потихонечку накапливаются и изо дня в день, когда идет, э, ну будем говорить, организм перестраивается, идет аль, элементарная какая-то а, неполадка. Сначала она является как бы пусковым моментом, а в конечном итоге клетки несанкционированно быстро начинают развиваться, размножаться и, конечно же, появляются вот такие онкологические заболевания. И гипертония, и сахарный диабет, масса э, э, так сказать, сопутствующих э, болезней, которым сейчас страдает человечество. Вы же знаете, что у нас есть и программа по борьбе э, с гипертонией, с сахарным диабетом, и с туберкулезом, и со СПИДом. Это все э, те э, пусковые моменты, которые могут приводить онкологическим заболеваниям, конечно. А скажите, пожалуйста, какие современные методы лечения онкологических заболеваний практикуются у нас в Николаеве и в Украине? ну, конечно же, мы не можем равняться на весь мир, но в Украине мы находимся в середине так сказать, всех показателей. И, конечно же, у нас есть, как во всех областях есть достижения свои есть и конечно слабые стороны потому что допустим один из самых таких ну, серьезных показателей заболеваемости среди женщин это рак молочной железы у нас составляет 11,4 процента среди всей панели онкологических заболеваний как, так же как и органы дыхания Примерно. Поэтому вот как бы сравнивая с этим, можно сказать, что у нас проводится и диспансеризация по выявлению ранних форм туберкулеза. Мы, же все, проходим, мы все проходим флюорографию. То есть государство берет на себя обязанности обеспечить нас возможностью пройти флюорографию. Но не каждый же гражданин проходит эту флюорографию, не все приходят, даже когда выезжают эти выездные поликлиники. Это немотивированные вещи, то есть государство берет на себя заботу, но оно не может заставить человека прийти добровольно и пройти этот медосмотр. Чи може людина яким чином може людина заставити себе ось попіклуватися про своє здоров'я? Якою мотивацією повинна керуватися людина? Ну, без мотивації вряд ли можна заставити чоловіка. ми ж страхуємо свою життя, коли ми літимо в самоліті, їдемо в поїзді, або страхуємо свій автомобіль, дом. от разных несчастных случаев. Точно так же нужно страховать и свое здоровье. И если уже человек не прошел медосмотр своевременно, то страховая компания его просто накажет, либо и не заплатит ему в полной мере за то, что он должен пройти своевременно лечение. Но когда он обратится уже после того, как он не, не своевременно пришел на обследование, он обращается, заболевший, то ему просто не оплатят. Это, а он это, это уже это серьезная мотивация, это мотивация деньгами. То есть наикращее лекувание – это попереджение хворобы? Конечно, но она должна тоже, человек должен быть мотивирован на то, чтобы он настроен, на то, что он обязан пройти. Точно так же, как вот заканчивается страховка, попадает человек в аварию, он должен выплатить всю сумму. Вот. точно так же у человека должен появиться мотив для того, щоб він прийшов і обслуговував. Навіть якщо ми представимо йому десяток речей, він все одно може сказати, навіщо це мені потрібно. А скажіть, будь ласка, на які чинники повинен повинна звернути людина увагу, що повинно її насторожити, що вона має поставити за мету, пройти обстеження і прийти до нас? Ви розумієте, у нас? Если взять по Украине 55, ну, до 55 лет, 55-летний возраст, это возраст работающего населения, да, у нас составляет смертность от онкологической заболеваний где-то около 21%. И из них мужчин более 18%. То есть, понимаете, что если не обращать на это внимание, то человек лишается в работоспособном возрасте, не говоря уже о пенсионерах, которые тоже должны быть мотивированы точно так же, как и все остальные. До сих пор государство брало на себя эти функции, и как бы это все было законно, и можно было обратиться. Но со временем, видите, как меняются какие-то устои, какие-то реформы идут. А от реформа як-то У нас є дзвіночок від нашого глядача. Да, Алло, ми вас слухаємо. Алло, говоріть, будь ласка. Алло. Так, ми вас слухаємо. Добрий день. Щось із зв'язком ми продовжимо далі. Якщо люди, якщо у вас є запитання, телефонуйте 76 92 42. Спробуємо налагодити зв'язок, а поки продовжимо розмову. Отже, я хочу ще раз почути конкретно, які чинники повинні насторожити людину у її здоров'ї. Ну для жін є обов'язкові програмні речі, це цитологічний скринінг, так називаємо, коли жінки. Женщины... в акушерском пункте, в любом населенном пункте, где есть акушерка или где есть врачебный пункт, они могут пройти сдать мазочек и провести цитологические исследования. Это для раннего выявления рака шейки матки пройти один раз в году хотя бы обследование ультразвукового, ультразвуковой диагностики, для того, чтобы выявить те формы рака, которые можно выявить на аппарате УЗИ. Пройти хотя бы один раз обследование визуальных форм, потому что это у нас же преобладает заболеваемость кожи, потому что это та, будем говорить, наибольшая подвержена воздействию солнечной радиации, ультрафиолета, у нас южные области, когда они все сейчас находятся вот в таком, будем говорить, неблагоприятном климатическом условии, как и в том числе и наша Николаевская область. Есть звоночек, попробуем налагодить спілкування. Алло? Алло, будь ласка, телевизор, будь ласка. Добрый день. Скажите, пожалуйста, могут ли вызвать электро... наличие, ну, влияние электромагнитных волн на человека, вызвать вот такое заболевание? Спасибо. Какое? Электромагнитные волны. Электромагнитные волны сами по себе могут вызвать любое изменение в организме, но они же все имеют разную природу. Если мы говорим о телефонах о связи, то уже есть многие работы, которые говорят о том, что есть заболевания уха которая вызвана вот этими будем говорить, волнами, которые создают нам мобильная связь. Ну и э, масса других излучений, которые, если находиться вблизи объекта мощного излучения, то, конечно, это может влиять. Но для этих объектов всегда есть эко экологи, охрана, э, санитарно эпидемиологические службы, которые охраняют. Эту а в случае с мобильными телефонами что делать? Не а, Ну, есть правила ограничения связи только нельзя, то все перед... да. ну, нельзя все время да, но и нельзя все время столько времени сидеть на телефоне, чтобы это вызвано. Это надо очень много времени проводить с телефоном. Есть засобы, какие у вуха, э, есть разные, да, это вот эти... конечно, не очень корыстно. Ну конечно, это же все излучает. это же волны, радиоволны. Спасибо за звоночек. И еще, если есть вопросы, телефонуйте просто сейчас. И э... Хочу еще раз вернуть увагу на методы застережения. Методы простые. Это здоровый образ жизни. То есть больше движения, больше овощей в питании, меньше мяса. Мясо ограничить, особенно жирных сортов, больше постного, постного мяса, говядины, может быть нежирной какой-то свинины. Но это есть целый перечень разных программных вещей, которые пишут в газетах, есть, об этом много говорят. Конечно же, снижение веса – это одна из таких проблем для всего человечества. Правда? Знаете, Про что? это можно еще говорить и говорить, но у нас есть звоночек. Алло? Здравствуйте. У меня вопрос. Вот мой муж, он кауролог и стоит на учете. Ему врач прописал один укол 2600. И таблетки к этому уколу полторы тысячи. Мы пенсионеры. И вот мы сидим дома, мы не лечимся. Неужели нет никакой альтернативы этим лекарствам? Дякую за запитання. Я хочу додати, у світі існує чимало вже методів боротьби. Це і протонова, якщо я не помиляюся, терапія, так? і лікування пересадка кісткового мозку від навіть не родичів, а хворим людям. Как в Украине, в Миколаеве? Чьи перспективы в этих методов? Я могу же ответить на вопрос, потому что я сам уролог и занимаюсь этими проблемами. Более того, скажу, что да, в этом году у нас запознавания не было. Долгое время мы в октябре, в начале ноября получили только первые препараты по химиотерапии по государственной программе, поэтому их долго не было. На сегодняшний день мы можем помочь вашему мужу, если вы подъедете в диспансер, то мы получили препараты буквально две неделю назад, может быть, и около недели назад, в том числе и тот укол, который в котором нуждается ваш муж. Но таблеток, правда, мы не получили, но я думаю, что хотя бы уколом мы сможем помочь. По поводу того, что какие методы, методов действительно много, но 75% больных, а то и больше, сейчас даже до 80% нуждаются в комбинированных методах лечения. Ведь в фонке диспансерии собраны специалисты разных профилей, но у нас есть протоколы, которые, ну, которыми пользуется весь мир, в том числе и мы. Но правда есть протоколы, которые локальные для нас – потому что мы не успеваем э, за теми объемами, за теми лекарствами, которые во всем мире. Но то, что мы можем проводить у нас, мы, конечно, проводим лока по локальным протоколам, они утверждаются, они э, создаются с врачами-специалистами и, конечно же, Национальным институтом рака и всеми институтами, которые нуждаются, э, которые могут участвовать в разработке этих протоколов. У нас существует радиологическое отделение, химиотерапевтическое отделение, конечно же, все хирургические практические отделения, кроме нейрохирургического отделения. Поэтому комиссионно врачи смотрят больных, и всегда есть протокол обследования и протокол лечения. План лечения этих больных. Поэтому это, конечно же, не может быть односторонним или нет. Если это в монорежиме, то это только на ранних стадиях. Но этих больных, как правило, очень мало. Мы выявляем в первой и второй стадии около 50% всего, что на сегодняшний день очень мало. То есть, если выявить хворобу если на ранней выявить... стадии, то можно с ней успешно бороться? Вы же понимаете, что чем раньше болезнь выявляется, тем лучше она лечится. И, конечно же, все вот эти больше 60% больных, которые 61-62%, которые у нас живут больше 5 лет, это те больные, которые выявлены на ранних стадиях. А те, кто приходит на первой стадии или начальных стадиях, которые... Ані живуть більше социальном плане і реабилитированы, плані то есть тобто абсолютно нормально себя чувствуют в обстрілі, можуть випадку любому соціальну роботу. Ось і ще таке питання: ліки э, дуже дорогі від э, захворювань такого плану, і дуже багато людей э, звертаються в іншу в інший бік. Дуже вже гостинні бабусі стоять навіть під воротами онкодиспансера, не говорячи вже про е, різноманітні ринки. Базари е, стоять із препаратами гомеопатичними, із різноманітними травками, курою, е, різними там мишиними хвостиками. Як ви ставитеся до е, гомеопатичного лікування і до самолікування? Ну, я... врач, я изучаю классическую медицину и работаю в классической медицине. Конечно же, я практически ничего не знаю о народной медицине, кроме того, тех сборов, которые прописаны и которые проверены из века в век передаются, и они на основании этих сборов провод... и делаются и таблетированные средства, и вытяжки, и инъекции. Ведь не все, же, все говорят, что хими... препараты это химия, но лекарственные препараты это химия, но они... в основе этой химии лежит природное действие этих препаратов. То есть они выросли где-то, они где-то синтезированы, но изначально это были растительного происхождения. Поэтому то, что касается травников, то, что касается тех вот моментов, когда есть сборы такие, ну, будем говорить, для больных, для онкологических больных, есть целая программа реабилитации для этих больных. Это уже после того, как им проведены были либо оперативные вмешательства, либо проведены комбинированное лечение. И тогда, конечно, можно быть и есть смысл применять вот э питьё эти сборы или там какие-то травы. Более других э рекомендаций я дать не могу, потому что я этим не владею вопросом. Дякую. И на сам кинець нашої розмови ще хотілося б почути ваші поради щодо здорового способу життя і э, щодо харчування. Значить, ну, я уже начал говорить, что по правильному здоровому образу жизни и правильному питанию. Здоровый образ жизни это больше движения, больше эмоционально, не менее 4 километров в день ходьбы для любого человека, и любого возраста. Это... Это... Может да, конечно, это движение. Тонкого... Но это профилактика адинамии, то есть профилактика избыточного веса, конечно же, курение, конечно же, сопутствующие болезни. Это все должно быть учтено, и это все должно иметь место для пропаганды, для того, чтобы каждый человек на что-то был ориентирован. И сегодня в соседний день борьбы с онкологическими захвореваниями. Да. Как Миколаев и, в частности, ваш заклад долучается до этой даты? У нас сегодня проводится День открытых дверей. Всех желающие могут обратиться к нам поликлинику, доктора все принимают сегодня, всех желающих, даже без записи, кто приходит. И, конечно же, если выявляются какие-то проблемные ну, жалобы или что-то там у больных, у пациентов появляются какие-то проблемы, которые можно решить сегодня, мы их решим сегодня. Если нет, то их направят на дальнейшее обследование, и им же будет оказана помощь, и достаточно обследования Ну, во всьому об'ємі, то що ми можемо. Дякую, Михайло Васильовичу. Доброго, Доброго вам ранку, приємного Спасибо. продовження дня, поменше пацієнтам, яким ви можете, пацієнтів, яким ви можете поставити страшний діагноз і е, всіх новітніх технологій, які допомагають подолати цю недугу саме до нас, у Миколаїві. Дякую.